Посёлка, я самый мерз, похож на котенка. Мы друган, черный как усы. Начинаем первый дубль. Родился я в июне, в деревне появился. Пускал я только слезы, мой папасик удивился. Был доходу, я хотел уже совсем уже маленький, как ребенок, кстати, взрослый кот. Август снимаю доверять, срок пошел, не самый довольный, что просто человека перерос. Все всегда меня снабжают, коты не обижают. Что-то стоит у стороны, не заходи. А мы пацаны посёлка, пацаны с посёлка. Вообще по столу повесил своими пацаны, друзьям все посты, переходы на мосты, срывались все коты. Мы пацаны с посёлка, вообще по столу повесил своими